Ты думал, только люди строят дома? Эти животные могли бы преподавать архитектуру. На третьем месте – шалашник. Этот птиц-романтик строит целые арт-инсталляции из веточек и мусора, чтобы впечатлить самку. Иногда даже крадет яркие предметы. На втором месте – бобр – живой инженер. Он строит плотины, изменяя течение рек, и делает надводный вход, чтобы хищники не добрались до логова. На первом месте – термиты. Их башни – шедевры вентиляции. Внутри сложная система каналов, поддерживающая нужную температуру и влажность. Без кондиционера. Природа – лучший архитектор. Хочешь больше таких историй? Подпишись.